Всем привет! Итак, Honda Acura. Застучал двигатель, значит, пытаемся без разбора понять, застучал шатун или что-либо другое. Значит, я уже нашел заранее, просто хочу показать, как это выглядит. Значит, вставляем в цилиндр что-то типа отвертки, но я вот нашел в данный момент данный Г-образный ключ. Значит, вставляем его внутрь до тех пор, пока он не упрется в поршень. Затем крутим коленвал воротком, чтобы поршень начал подниматься наверх, в любую из сторон фактически. Значит, он идет у нас вниз. Сейчас мы его, чтобы лучше видно было, сейчас фонарик поставлю по-другому. Вот. Так, значит, вот видно эту хрень. Как она должна сейчас подниматься наверх будет. Вот. Теперь обратно его вниз. Крутим коленвал. Теперь она у нас уходит вниз. Пошла. Видно, да? Если у нас зазор есть, то она должна у нас провалиться сейчас при нажатии. Итак, наглядно прям. Слушайте. Все понятно, надеюсь. А все это произошло из-за того, что потекло из-под прокладки корпуса масляного фильтра. Вот. Видите? Из датчика давления масла. Что привело ко всему этому.